И запорожские милиционеры прекратили деятельность конвертационного центра, через который прошли сотни миллионов гривен. Сейчас правоохранители устанавливают окончательную сумму, проведенную через счета несуществующих фирм и превращенную в наличность. Миллион гривен наличными, печати и факсимильные подписи директоров 19 эффективных предприятий изъяли сотрудники БЭП только во время одного из обысков. Вообще говорят, за год здесь проводили через счета фиктивных предприятий до полумиллиарда. Злоумышленники действовали по предварительному сговору с должностными лицами государственных предприятий и сферы электроэнергетики. Средства официально начислялись за работы, которые в действительности не проводились. Навар делился между заинтересованными сторонами. Вирішується питання про порушення кримінальних справ за частиною 2, статті 205 та частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України стосовно членів злочинної групи. Санкція останньої статті передбачає позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна.